Вертолет Ми-8, рухнувший в Курильское озеро на Камчатке, лежит на глубине 135 метров. На борту летательного аппарата находились 3 члена экипажа и 13 пассажиров, включая ребенка. РИА Новости. Для родственников туристов, находившихся на борту Ми-8, открыт телефон горячей линии. По неофициальным данным, в момент падения вертолета над озером стоял туман.